Очень хорошо, что вы пришли. Проходите сюда, располагайтесь поудобнее, одевайте наушники и слушайте. Сегодня мы читаем рассказ Говарда Филлипса Лавкрафта «Безымянный город». Приблизившись к безымянному городу, я сразу ощутил тяготевшее над ним проклятие. Я ехал по мрачной выжженной равнине, залитой лунным светом, и еще издали увидел его. Таинственно и зловеще выступал он из песков. Так высовываются части трупа из неглубокой, кое-как закиданной землей могилы. Ужасом веяло от истонченных веками камней этого пережившего великий потоп древнего чуда, этого пращура, самый старый из пирамид, а исходившее от него легкое дуновение, казалось, отталкивало меня и внушало мысль отступиться от жутких древних тайн, которых не знает и не должен знать ни один смертный. Далеко в Аравийской пустыне лежит безымянный город, разрушенный, безмолвный. Его низкие стены почти полностью занесены песками тысячелетий. Этот город стоял здесь задолго до того, как были заложены первые камни Мемфиса и опошенные кирпичи, из которых воздвигли Вавилон. Нет ни одной легенды настолько древней, чтобы в ней упоминалось название этого города или описывались те времена, когда он еще был полон жизни. Зато о нем шепчутся пастухи возле своих костров, о нем бормочут старухи в шатрах из шейхов, и все как один остерегаются его, сами не зная почему. Это было то самое место, которое безумный поэт Абдул-аль-Хазрет увидел в своих грезах за ночь до того, как сложил загадочное двустишие. То не мертвое, что вечность охраняет, смерть вместе с вечностью порою умирает. Мне было известно, что араб остерегается безымянного города, зловещего места, упоминаемого в причудливых сказаниях, и до сих пор закрытого от людских глаз. Однако я отогнал от себя мысли о возможных причинах этих страхов и отправился верхом на верблюде в нехоженную пустыню. Я единственный, кому довелось его увидеть, и потому ни на одном лице не застыло такой печали ужаса, как на моем, и ни одного человека не охватывает такая страшная дрожь, как меня, когда по ночам ветер сотрясает оконные стекла. Когда я подступал к городу, замерзшему в жуткой тишине нескончаемого сна, он смотрел на меня, остывая от пустынного зноя под лучами холодной луны, и, возвратив ему этот взгляд, я забыл торжество, которое испытал, найдя его. Я остановил своего верблюда, дожидаясь рассвета.
После нескольких часов ожидания на востоке повис предрассветный полумрак. Звезды поблекли, а затем серые сумеречные тона оттеснил розовый свет, окаймленный золотом. Вдруг я услышал стонущий звук и увидел песчаный смерч, бушевавший среди древних камней. Хотя небо было ясным, и обширные пространства пустыни оставались неподвижными. Затем над линией горизонта, окаймлявшей пустыню, появился огненный край солнца, который был виден сквозь дымку уносившегося прочь вихря. И мне, охваченному какой-то лихорадкой, почудилось доносившийся из неведомых глубин протяжный металлический звук. Он словно приветствовал огненный диск, как некогда приветствовал его Мемнон с берегов Нила. В ушах моих стоял звон, воображение бурлило, пока я неспешно погонял своего верблюда, приближаясь к этому затерянному в песках безмолвному месту, которое из всех живущих на земле удостоился созерцать сиятельно. Я бродил тут и там, среди бесформенных фундаментов домов, не находя ничего похожего на резьбу и надписи, которые напоминали бы о людях, если то были люди, построивших город и живших в нем необозримое число лет назад. В здешнем налете древности было что-то нездоровое, и больше всего на свете мне хотелось увидеть какие-нибудь знаки или свидетельства того, что город и в самом деле был задуман и заложен представителями рода человеческого. Сами пропорции и размеры этих развалин вызывали у меня какие-то неприятные ассоциации, располагая набором инструментов и снаряжения. Я сделал множество раскопок внутри двориков, окруженных стенами разрушенных сооружений. Однако дело продвигалось медленно, и я не обнаружил ничего существенного. С наступлением лунной ночи я почувствовал дуновение прохладного ветра, а вместе с ним новый приступ отступившего было страха, и не решился заночевать в городе. Когда я покидал древние стены, чтобы уснуть за их пределами, за моей спиной снова возник небольшой песчаный смерч, своим пронесшийся над серыми камнями. Хотя луна была яркой, а пустыня по большей части оставалась спокойной. Я пробудился на рассвете, вырвавшись из хоровода кошмарных сновидений, и в ушах моих стоял звон, подобный колокольчику. Я увидел, как оранжевый край солнца пробивается сквозь оседающий столб смерча над безымянным городом, и отметил про себя безмятежность всего остального ландшафта. Я побродил среди развалин, которые вздувались над толстым слоем песка, как тело какого-нибудь сказочного великана под покрывалом, и еще раз попытался откопать реликвии забытой расы, но вновь безрезультатно. В полдень я отдохнул, а затем длительное время посвятил исследованию стен, следов бывших улиц и контуров почти исчезнувших зданий. Все говорило о том, что некогда это был могучий город, и я задумался, в чем же состоял источник его величия. В моем воображении
воображении возникла живая картина века, столь отдаленного, что о нем не могли знать и халдеи. Перед моим внутренним взором промелькнули таинственные образы. Обреченный Сарнат, стоявший на земле Мнара, когда человечество было еще молодо, загадочный Иб, высеченный из серого камня задолго до появления на земле рода человеческого. Неожиданно я наткнулся на место, где из песков вздымалась невысокая, но крутая скала. И здесь с великой радостью обнаружил следы, оставленные народом, явно жившим задолго до Великого потопа. Отверстия, вырубленные в скале, несомненно, являлись входами в жилище или небольшие храмы. И я подумал, что их интерьер наверняка хранит не одну тайну невообразимых далеких столетий, тогда как резные изображения на их фасадах могли давным-давно стереть песчаные бури. Ближайшие ко мне темные проемы располагались очень низко и были засыпаны песком. Но я расчистил один из них лопатой и пополз вперед, держа перед собой зажженный факел. Очутившись внутри, я понял, что вырубленное в скале пространство действительно было храмом, сохранившим кое-какие следы народа, который поклонялся здесь своим богам задолго до того, как эти места превратились в пустыню. Были здесь примитивные и удивительно низкие алтари, колонны, ниши. Мне не удалось обнаружить ни скульптур, ни фресок, зато здесь в изобилии присутствовали камни странных форм, явно обработанные и выглядевшие как некие символы. Потолок зала был очень низок. Даже стоя на коленях, я едва мог выпрямиться, что меня немало озадачило. Однако сам зал был настолько велик, что мой факел освещал лишь незначительную часть его пространства. Когда же я добрался до дальнего конца зала, меня бросило в дрожь, ибо имевшиеся там алтари и камни напомнили мне о забытых обрядах, ужасных, отвратительных и необъяснимых по своей природе. Что за люди могли воздвигнуть и посещать такой храм? Внимательно осмотрев помещение, я выплыл снаружи, охваченный жаждой узнать, какие еще тайны скрываются в этих подземельях. Уже смеркалось, однако все удивительное пробудило во мне такое неодолимое любопытство, что я, пересилив страх, решился остаться на ночь среди длинных, отбрасываемых в лунном свете теней, наполнивших меня ужасом в тот момент, когда я впервые увидел безымянный город. В сумерках я расчистил другой проем и заполз в него с новым факелом. Внутри я обнаружил еще большее количество камней и символов, столь же непонятных, как и в первом храме. Комната была такой низкой, что гораздо менее просторной и заканчивалась очень узким проходом между рядами мрачных алтарей или надгробий. Я пристально разглядывал их, как вдруг шум ветра и крик моего верблюда нарушили царившую вокруг тишину, и мне пришлось выбраться наружу, чтобы узнать, что так встревожило животное. Над допотопными руинами ярко сияла луна, освещая плотное облако песка, поднятое, как мне показалось, сильным, но уже стихавшим ветром, который дул со стороны вздымавшейся надо мной скалы. Я посчитал, что этот холодный ветер, несущий песок, и напугал моего верблюда, и хотел было отвезти его в более надежное укрытие, как вдруг
бросил случайный взгляд наверх и увидел, что над скалой вихря не было. Меня вновь охватил страх. Но я тут же вспомнил о внезапно налетающих и ограниченных малым пространством смерчах, который наблюдал до того на восходе и закате солнца. И пришел к выводу, что здесь это обычное дело. Я решил, что ветер дует из какой-нибудь расщелины, ведущей в пещеру, и попытался проследить этот источник. Вскоре выяснилось, что он вылетал из черного устья храма, расположенного далеко к югу от меня. Настолько далеко, что я едва мог разглядеть его. Я направился в ту сторону, преодолевая сопротивление удушливого песчаного облака, и по приближению обнаружил, что этот храм крупнее прежних мною виденных, а вход в него забит спекшимся песком в гораздо меньшей степени. Я попытался было войти внутрь, но ледяной поток воздуха ужасающей силы остановил меня. Едва не погасил мой факел. Ветер рвался из темной двери наружу с фантастической силой и зловеще завывал, вздымая песок, развивая его среди таинственных развалин. Однако вскоре он начал ослепевать, и поднятый им песок понемногу оседал на землю. В то же время среди призрачных камней города мне почудилось чье-то незримое присутствие. А взглянув на луну, я увидел, что она подрагивает и колышется, словно отражение в подернутой рябью воде. Трудно найти слова, чтобы передать мой страх, и все же он не заглушил жажды открытий. А потому, когда ветер окончательно стих, я вошел в темный зал, откуда он вырывался еще минуту назад. Этот храм, как я заметил еще снаружи, был больше других. Скорее всего, он располагался в пещере естественного происхождения, имевшей другие выходы, раз по ней свободно гулял ветер. Здесь я мог стоять в полный рост, но алтари и камни были такими же приземистыми, как и в предыдущих храмах. Наконец-то я увидел следы изобразительного искусства древнего народа. На стенах и потолочном своде видны были остатки засохшей краски, которая уже почти выцвела и осыпалась. Со все возрастающим волнением я разглядывал хитросплетение тонко очерченных резных узоров. Подняв факел над головой, я осмотрел потолочный свод и обнаружил, что для естественного углубления он имеет чересчур правильную форму. Доисторические каменотесы, должно быть, обладали немалым мастерством. Яркая вспышка факельного пламени открыла мне то, что я искал. Отверстия, ведущие в недра скалы, откуда исходили внезапные порывы ветра. У меня подкосились колени, когда я увидел, что это была не какая-то расщелина, а явно рукотворный дверной проем, прорубленный в твердой породе. Я просунул в проем факел и увидел черный туннель, под низким сводчатым потолком которого обнаружились мелкие, глубоко высеченные ступени, круто сбегавшие вниз. О, эти ступеньки будут сниться мне всегда с той поры, как мне открылась их тайна. А в ту минуту я даже не знал, как их лучше назвать. Ступеньками или просто выщербленными для упора ног при крутом спуске. В голове у меня роились безумные мысли. Казалось, слова и предостережения арабских пророков плывут над пустыней из ведомых людям краев в безымянном
Некоторым людям лучше ничего не знать. После минутного колебания я шагнул вперед и начал осторожный спуск по ступенькам, пробуя каждую из них ногой, словно это была шаткая приставная лестница. Такой жуткий спуск может привидеться разве что в тяжелом бреду или страшном наркотическом дурмане. Узкий проход увлекал меня все дальше и дальше вниз. Он был бесконечен, словно страшный, населенный нечистью колодец. И света моего факела было недостаточно, чтобы озарить те неведомые глубины, в которые я опускался. Я потерял чувство времени и забыл, когда последний раз смотрел на часы. А мысль о расстоянии, пройденном мною в этом туннеле, заставляла меня содрогаться. Местами спуск становился более крутым или, напротив, более пологим. Местами менялось его направление. Однажды мне попался длинный, низкий, пологий проход, в котором я тут же едва не вывихнул себе ногу, споткнувшись на неровном полу. Продвигаться пришлось с величайшей осторожностью, держа факел впереди себя на расстоянии вытянутой руки. Потолок здесь был таким низким, что я не мог полностью распрямиться. Затем опять начались пролеты крутых ступенек. Я все еще продолжал свой бесконечный спуск, когда мой слабеющий факел погас. Кажется, я не сразу заметил это. Ибо когда все же обнаружил, что остался без огня, моя рука по-прежнему была вознесена над головой, как если бы он продолжал гореть. Состояние неизвестности наполнило меня тревогой. Я почувствовал себя ничтожным скитальцем, явившимся в далекие древние места, охраняемые неведомыми силами. Во тьме на мое сознание обрушился поток разнообразных мыслей и видений, отрывки сцен своей редкостью демонологических трудов, сентенции безумного араба Аль-Хазрета, цитаты из кошмарных апокрифов, Дамаски и нечестивые строки из бредового образа мира Кадеда Менца. Я твердил про себя обрывки причудливых фраз и что-то бессвязно бормотал об Афросиабе и демонах, плывущих с ним по течению Окса. Неоднократно в голове моей мелькало выражение из сказки лорда Танзэнь: неотражаемая чернота бездны. Один раз, когда спуск неожиданно круто пошел вниз, я начал нараспев цитировать строфу из Томаса Мура и остановился лишь тогда, когда почувствовал, что эти строки навевают на меня самый настоящий ужас. Вместилище бездонной тьмы черно, как ведьмины котлы, с кипящим зельем. Наклоняясь, чтобы отыскать какой-то путь сквозь эту бездну, я узрел, насколько мог проникнуть взор, стеклянный отблеск темных стен, сверкающих, как черный лак, и мрак сквозь полускрестный зев, обитель гибели струи. Мне уже начало казаться, что время остановилось, как вдруг я вновь почувствовал, что ноги мои стоят на ровном горизонтальном полу. Я обнаружил, что нахожусь в каком-то помещении. Оно было не намного выше комнат в двух меньших храмах, находившихся сейчас наверху, невообразимо далеко от меня. Я не мог стоять в полный рост, распрямить спину, и по-прежнему можно было только опустившись на колени.
видя ничего вокруг, я начал наугад двигаться в разных направлениях и очень скоро понял, что нахожусь в узком коридоре, вдоль стен которого стоят рядами деревянные ящики со стеклянными крышками. Последний я определил на ощупь. Отполированное дерево и стекло в этой палеозойской бездне. Мысли о том, что может скрываться за всем этим, заставили меня содрогнуться. Ящики были расставлены по обе стороны прохода на одинаковом расстоянии друг от друга. Они имели продолговатую форму и стояли горизонтально своими размерами и очертаниями, напоминая гробы, что в очередной раз наполнило меня ужасом. Попытавшись сдвинуть с места 2 или 3 ящика, я обнаружил, что они прочно закреплены на месте. Проход этот, насколько я мог судить, был довольно длинным, поэтому, не опасаясь встретить на своем пути никаких препятствий, я устремился вперед в полусогнутом положении. Наверное, со стороны это выглядело довольно нелепо, но кто мог увидеть меня в этой кромешной тьме? Время от времени я ощупывал пространство то слева, то справа от себя, лишь для того, чтобы убедиться, что стены и ряды ящиков все еще тянутся вдоль прохода. Как всякий человек, я настолько привык мыслить визуальными образами, что вскоре почти забыл о темноте и рисовал в своем воображении бесконечно однообразный коридор с расставленными вдоль него ящиками из дерева и стекла. Как если бы эта картина была доступна моим глазам, и в какой-то миг я понял, что действительно вижу коридор. Я не могу сказать точно, когда мое воображение трансформировалось в видение. Просто в определенный момент я заметил впереди постепенно усиливающееся свечение, и до меня дошло, что я различаю смутные очертания коридора и ящиков, проступавшие вследствие какой-то неизвестной подземной фосфоресценции. В первые минуты все было точь-в-точь, как я себе представлял, поскольку свечение было очень слабым. Но по мере того, как, спотыкаясь, я едва удерживая равновесие, я продолжал механически продвигаться в направлении усиливающегося света, становилось все более очевидным, что мое воображение рисовало лишь слабое подобие подлинной картины. В отличие от группы и отделки храмов наверху, этот зал был совершенным памятником на редкость величественного и в то же время экзотического искусства. Яркие, насыщенные, вызывающие фантастические узоры и рисунки складывались в непрерывную настенную роспись, линии и цвета которой не поддаются описанию. Ящики были изготовлены из необычного золотистого дерева, а внутри их, под крышками из гладкого прозрачного стекла, покоились мумифицированные фигуры, по своей протекстности превосходившие образы самых жутких ночных кошмаров. Я не могу передать всю степень их уродливости. Более всего подошло бы сравнение с рептилией. В их очертаниях сквозило что-то от крокодила, и в то время угадывалось нежно тюлень. Но в целом они были абсолютно фантастическими существами, о которых едва ли слышал хотя бы один земной биолог или палеонтолог. По своим размерам они приближались к человеку маленького роста, а их передние конечности завершались маленькими подобиями человеческих ладоней с хорошо развитыми пальцами.
Более всего меня поразили их головы, очертания которых противоречили всем известным канонам биологии. Невозможно назвать ничего такого, с чем можно было бы сравнить эти головы. Мимолетные вспышки мне представились. Отвратительная помесь кошки, бульдога, мифического сатира и человека. Сам Юпитер не мог бы похвалиться таким огромным выпуклым лбом, а наличие рогов, крокодилей челюсти, пустое место там, где должен находиться нос, не позволяли втиснуть это уродство в рамки известных классификаций. Некоторое время я раздумывал о подлинности этих мумий, склоняясь к серьезному подозрению, что это всего лишь рукотворный идол. Но в конце концов остановился на том, что передо мной лежали все же подлинные представители неких архидревних видов, обитавших здесь во времена, когда безымянный город перешел в свой расцвет. В качестве завершающего штриха к нелепому облику чудовищ можно было отметить их одеяние, как ни поразительно, но большинство из них было завернуто в роскошнейшие ткани и увешано украшениями из золота, драгоценных камней и неизвестных мне блестящих металлов. Значение этих пресмыкающихся тварей было должно быть огромным, поскольку они занимали первое место в буйных сюжетах фантастических фресок на стенах и потолке. С бесподобным мастерством художник изобразил жизнь в их мире, где города и сады были построены, размечены в соответствии с их размерами. Но я не мог отделаться от мысли, что история, запечатленная на этих изображениях, не более чем аллегория на историю народа, который поклонялся этим странным существам. Я решил, что для людей, населявших безымянный город, они были тем же, что была волчица для Рима или тотемное животное для индейцев. Отталкиваясь от этой точки зрения, я воочию перебирал веки несомненно замечательной истории безымянного города. Я словно внимал сказания могучей метрополии на морском побережье, жители которой правили миром до того, как Африка поднялась из океанских волн. Я наблюдал за ходом борьбы с пустыней, которая после отступления моря надвинулась на плодородную долину вокруг столицы. Я видел войны, в которых участвовали ее обитатели, и их триумфы, и поражения, беды, радости, и, наконец, стал свидетелем отчаянной борьбы города с наступавшей пустыней, когда его жители, аллегорически представленные здесь в виде гротескных рептилий, были вынуждены прорубать сквозь скалы подземный путь в другой мир, о существовании которого говорили их пророки. Все эти сюжеты, совершенно сверхъестественные, на первый взгляд, были представлены весьма правдоподобно, и связь изображений с леденящим душу спуском, который я совершил, не вызывала сомнений. На некоторых фресках я даже узнавал пройденные мной участки пути. Медленно продвигаясь по коридору в направлении источники света, я увидел изображение последующих этапов истории. Исход народа, который в течение 10 миллионов лет населял безымянный город и окружающую долину. Тяжелое расставание с местами, где их пращуры, бывшие некогда кочевниками, осели в пору юности. Земли, и где все последующие поколения хранили воздвигнутые в девственной скале
первобытный храм, продолжая поклоняться заключенным в них святыням. Свет усилился. Я смог рассмотреть изображение более тщательно, по-прежнему полагая, что странные рептилии символизировали древних людей. Я попытался мысленно дополнить картину их жизни и обычаев. Многое показалось мне странным и необъяснимым. Цивилизация, имевшая свою письменность, находилась, и это было очевидно, на более высоком уровне, чем появившиеся гораздо позднее египетские и халдейские народы. И вместе с тем ее облик был обрисован далеко не полно. Например, я так и не смог отыскать хотя бы одного изображения смерти или погребального обряда. Они встречались только среди картин, запечатлевших сцены войны, насилия и эпидемий. На сцены естественной смерти было как будто наложено табу. Похоже было, что иллюзорный идеал бессмертия давлел над этим народом в течение жизни многих поколений. Сцены, изображенные ближе к концу прохода, отличались наибольшей живописностью и экстравагантностью. Лунный пейзаж безымянного города, опустевшего и лежавшего в развалинах, резко контрастировал с видом неких райских кущ, которым, должно быть, пробили путь сквозь скалы его жителей. На этих фресках город и пустынная долина были неизменно показаны в лунном свете, а над рухнувшими стенами поднимался золотой нимб, приоткрывая завесу, за которым таилось лучезарное совершенство прежнего дня. Словно некий бесплотный призрак вышел в тот момент из-под кисти художника. Пышность сцен райской жизни настолько била в глаза, что невозможно было поверить в их подлинность. Не открылся неведомый мир вечного дня за роскошными городами, цветущими холмами и долинами. Рассматривая же последние фрески, я решил, что вижу признаки творческого кризиса художника. Изображения были выполнены менее искусно, а их сюжеты отличались неуемной фантастичностью. В этом они намного превосходили даже самые неправдоподобные из ранних сцен. Скорее всего, это было запечатленное в красках свидетельство медленного упадка древнего народа и одновременного возрастания ненависти этих людей к внешнему миру, который наступал на них вместе с пустыней. Фигуры людей, по-прежнему аллегорически представленных в виде рептилий, постепенно уменьшались и истощались. Однако их души, изображенные в виде облаков, парящих над руинами в лунном свете, сохраняли прежние пропорции. Изнуренные жрецы на фресках, это были рептилии в красочных одеждах, посылали проклятие принесенному извне воздуху и всем, кто вдыхал его. Леденящая кровь финальная сцена изображала, как обычного вида человек, вероятно, один из первых обитателей Рема, города столбов, был растерзан представителями более древней расы. Вспомнив, как боялись арабы безымянного города, я с облегчением заметил, что на этом фрески обрывались, а дальше шли уже не расписанные стены и потолок. Увлеченный непрерывной чередой запечатленных на стенах исторических сюжетов, я незаметно для себя достиг конца этого низкого зала и обнаружил ворота, сквозь которые пробивалось фосфорицирующее излучение, освещавшее мой путь. Приблизившись
ожидаемый мною анфилады других, более ярко освещенных комнат, предо мною предстала безграничная пустота, заполненная однородным сиянием. Такое сияние видит человек, стоя на вершине Эвереста и устремляя взор в бескрайние просторы, подернутого дымкой и ласкаемого лучами солнца воздушного океана. Позади меня остался проход настолько тесный, что я не мог выпрямиться в полный рост. Впереди лежала лучезарная подземная бесконечность. Проход завершался площадкой, с которой брала начало круто уходившая в бездну лестница. Нескончаемая череда мелких ступенек, похожих на те, что остались далеко позади в темных коридорах. Однако я мог видеть лишь на расстоянии 4-5 футов. Все остальное было скрыто от взора светящимся туманом. Слева от прохода висела на петлях распахнутая внутрь массивная медная дверь, необычайно толстая и украшенная причудливыми барельефами. Дверь эта, если ее затворить, могла полностью изолировать подземный мир лучезарного света от пробитых в скале проходов. Я посмотрел на ступеньки и решил, что ни за что на свете не стану спускаться вниз. Затем я без сил опустился на каменный пол. Даже смертельная усталость не могла избавить меня от потока безумных мыслей. Закрыв глаза, я лежал и предавался размышлениям, и снова в голове моей возникали сюжеты фресок. Но на сей раз они были наполнены новым зловещим смыслом. Я говорю о сценах, запечатлевших расцвет безымянного города, растительный мир, долины вокруг него и дальние страны, с которыми вели торговлю его купцы. Для меня оставалось загадкой выдающееся положение аллегорических, пресмыкающихся тварей. И я подумал, что представленная в картинах история, скорее всего, достаточно точно отражала истинное положение вещей. Пропорции безымянного города на фресках были подогнаны под размеры рептилий. Я задумался над тем, каким же должны быть подлинные размеры и пропорции безымянного города, и вновь вспомнил о необычайно низких потолках, первобытных храмов и подземных коридорах, вырубленных таким образом, несомненно для того, чтобы выразить свое подобострастие перед пресмыкающимися божествами, которым здесь поклонялись. Их почитатели волей-неволей должны были опуститься на четвереньки. Возможно, сами обряды предполагали передвижение ползком для имитации движения этих рептилий. Однако никакая религиозная теория не могла убедительно объяснить, почему горизонтальные проходы этого страшного спуска были такими же тесными, как и храмы, или еще теснее, поскольку в них невозможно было выпрямиться, даже стоя на коленях. Новый приступ страха охватил меня, когда я подумал об этих древних мумифицированных рептилиях. Рождающиеся в сочетании ассоциаций бывают очень причудливыми. И я весь сжался от мысли, что за исключением того несчастного, растерзанного толпой на последней фреске, я был единственным носителем человеческого облика среди этого скопища реликвий и символов первозданной жизни. Но в который уже раз страх, затаившийся в моей метущейся душе, был побежден любопытством. Лучезарная пропасть манила меня. Увидеть
открыть и явить миру то, что она веками скрывала в себе, почел бы за величайшую честь самый выдающийся исследователь. Я ни на минуту не сомневался в том, что эта череда ступенек вела в чудесный, таинственный Элизиум, изображенный на фресках, и надеялся обнаружить там свидетельство существования представителей человеческого рода, который не нашел в покрытом росписями коридоре. Фрески этого подземного царства изображали сказочные города и долины, и моя фантазия уже парила над величественными руинами, ожидавшими меня внизу. Мои страхи относились скорее к прошлому, нежели к будущему. Даже физический страх, вызванный моим нахождением здесь, в этом тесном коридоре с его мертвыми рептилиями и допотопными фресками, за много миль от привычного верхнего мира, перед лицом мира иного, исполненного тумана и гнетущего света, не мог сравниться со смертельным ужасом, навеваемым атмосферой, восставшей из первозданного хаоса древности. Казалось, из первобытных камней и вырубленных в скале храмов безымянного города выступала сама вечность, не подвластна никаким измерениям. На позднейшей из увиденных мною на фресках географических карт были изображены океаны и континенты, неизвестные современному человеку, и лишь немногие из контуров смутно напоминали мне сегодняшние очертания некоторых земель и берегов. И теперь уже никому не дано узнать, что произошло в ту геологическую эру, когда прервалась череда настенных росписей и скатилась в омерзительную трясину упадка некогда гордая раса, неприемлющая смерть. Было время, когда в этих пещерах и в лежащих за ними лучезарных сферах ключом била жизнь. Но сейчас среди уцелевших памятников глубокой древности не было никого, кроме меня. И я содрогался при мысли о бесчисленных эпохах, на протяжении которых эти реликвии пребывали здесь в молчаливом бдении. Внезапно я почувствовал новый приступ безумного страха, того самого страха, который временами завладевал моим сознанием с тех пор, как я впервые увидел жуткую долину и безымянный город под холодной луной. И несмотря на то, что силы мои были на исходе, я весь напрягся, присел на корточки и устремил взгляд в черный коридор, ведущий наверх, в мир, населенный людьми. Чувства, охватившие меня, были сродни тем, что не позволили мне оставаться на ночь в безымянном городе, и были они столь же мучительны и необъяснимы. Однако, мгновение спустя, я испытал еще большее потрясение, услышав звук, первый звук, взломавший глухую тишину в этих замогильных глубин. Это был глубокий низкий стон, словно скопище духов, обреченных на вечные муки, стенало под землей. Стон исходил из темного коридора, в который я вперил свой взор. Звук стремительно нарастал, и, наконец, в низком проходе раскатилось громовое эхо. В тот же миг я ощутил усилившийся поток холодного воздуха. Он струился из туннеля со стороны лежавшего наверху города. Холодный воздух несколько взбодрил меня и привел в состояние душевного равновесия. Ибо мгновение спустя я вспомнил о внезапных порывах ветра, которые каждый раз на восходе и на закате возникали вокруг устья, открывавшего
помог мне обнаружить потайные туннели. Я посмотрел на часы. Близилось время восхода солнца и приготовился оказать сопротивление воздушному потоку, который устремился в недра земли, служивший ему домом, с таким же неистовством, с каким он вечером рвался наружу. Страх мой растаял, что было вполне объяснимо. Мои размышления над неизвестным феноменом прервало проявление естественной природной стихии. Между тем, становясь неистовее, стон перерастал в пронзительный визг, с которым ветер ночи устремлялся в подземную пучину. Я снова упал ничком и лихорадочно вцепился в пол, в ужасе представя себе, как шквальный поток швырнет меня сквозь распахнутую дверь в развершуюся за нею фосфорическую бездну. Боясь сорваться в эту пропасть, целиком овладела мной, однако к тому времени, когда я заметил, что мое тело и прямо скользит по камням, зияющему провалу, я был уже пленником тысячи новых страхов, заполнивших мое воображение. Неумолимость воздушного потока пробудила во мне самые невероятные фантазии. Содрогнувшись, я вновь сравнил себя с тем, увиденным мною в жутком коридоре одиноким представителем рода человеческого, который был разорван в клочья сыновьями безымянного города. Ибо в той беспощадной силе, с которой терзал меня ветер, угадывалось нарастающее с каждой секундой мстительное неистовство, казалось вызванное неспособностью быстро расправиться со мной. Кажется, в последний момент из моей груди вырвался дикий вопль. Я почти потерял рассудок, но даже если это было так, мой крик растворился в шуме этой преисподней, наполненной завывавшими ветрами-призраками. Я попытался ползти, преодолевая натиск незримого убийственного потока, но не смог даже удержаться на месте. Струя воздуха медленно и неумолимо подталкивала меня к входу в неизвестный мир. Остатки разума покинули меня. Загадочное двустишие безумного араба Аль-Хазреда, увидавшего безымянный город во сне, вновь завертелось в моей голове, и я принялся безостановочно повторять его вслух. То не мертво, что вечность охраняет, смерть вместе с вечностью порой умирает. Одни только сумрачные боги пустыни знают, что произошло потом, как отчаянно я боролся во тьме с несущим смерть потоком, какой Абаддон вернул меня к жизни, в которой я обречен всегда помнить о ночном ветре и дрожать при его появлении до тех пор, пока забытье или что-нибудь похуже не овладеет мною. Что это было? Нечто чудовищное, неестественное, колоссальное. Поверить в реальность подобного невозможно, разве что безмолвные, отягощенные проклятием бессонницы беспросветные часы. Как я уже говорил, ярость обрушившегося на меня воздушного потока была поистине адской, а его звучание наполнило меня ужасом и омерзением, ибо в нем ощущалось извечное запредельное слово, а вскоре хаотичные звуки стихии, доносившиеся из коридора передо мной, дополнились новыми, которые, терзая мой мозг, раздавались как будто позади меня. Оттуда,
из могилы бесконечной древней цивилизации. Миллионы лет скрыты от солнечного мира людей теперь неслись леденящие кровью полнее членораздельные вопли на неизвестном мне языке. Обернувшись, я увидел четко вырисовывавшиеся на фоне лучезарного эфира контуры кошмарных созданий, возникавших из тьмы коридора и мчавшихся мимо меня в недра земли. Воистину, орда демонов во всеоружие с перекошенными от ненависти мордами. Да это были они, полуматериальные дьяволы, порождение расы, о которой люди не имеют ни малейшего понятия. Это были ползучие рептилии безымянного города. Наконец ветер стих, и я погрузился в кромешный мрак, ибо за последней из тварей захлопнулась тяжелая медная дверь, и оглушительное протяжное эхо ее металлического лязга вырвалось в далекий мир людей, приветствуя восходящее солнце, как некогда приветствовал его Мемнон на берегах Нила. Ну вот, друзья мои, и закончился наш сегодняшний вечер. До свидания. До следующей встречи.